Хей, Джарвіс, увімкни, будь ласка, українське радіо. Вот. Включаю радіостанцію «Українське радіо», казки АЦ. Покоївка з криком збігла сходами і вискочила на двір, зриваючи з Українське себе радіо. фартушок. Вот наш уже Raspberry Навзрід кричала был в таком весь час корпусе с Лиза. таким охлаждением, но это все как-то сильно громоздко и шумит. И теперь стало вот в такой маленькой коробочке, 2 кулера, вот такое охлаждение. Микрофон пока такой же. Но самое, что у нас, что новое получилось сделать, это то, что он работает теперь по Bluetooth. Колонка уже... Он работает и по AUX, и по Bluetooth. То есть в данном случае у нас есть подключение Bluetooth. Но это еще не все. Так я увлекся, что сильно заморочился. И у нас появилось приложение, которое называется Jarvis Voice Control. Welcome to Jarvis Control. Вот такое у нас приложение. Есть подключение. Приложение отображается карточки его новых возможностей. В данном случае наш Jarvis уже имеет интернет-радио, работа Spotify. Вот у нас сейчас в данном случае тревога, индикатор и мониторинг тревог с озвучкой. У него появилась просто AI-агент Jarvis, а также есть у него появилась напоминалка. Можно попросить его что-то напомнить в определенное время. Ну и настройки, да, разные. Есть еще у него, он знает в округе, где вы находитесь, какие есть магазины, какие есть СТО там разные. То есть, ну, в общем, все, что есть, как говорится, в базе данных, он находит, старается найти и, в общем, это все показывает. Значит, приложение создается на веб-сервере, который он сам создает. То есть в данном случае он подключен к моему Wi-Fi, и мой планшет тоже к Wi-Fi, и также подключен мой ноутбук к Wi-Fi. Вот на ноутбуке даже будет поинтереснее показывать. И мы просто заходим по адресу raspberrypi.local. Ну, это все пока на данном этапе. То есть везде адрес одинаковый. Итак, что здесь есть? Есть много чего интересного вообще. Уже работает. Значит, ну, есть меню, понятно, настройки. Начнем как бы с самого такого простого, например. Тут даже можно регулировать громкость. Громкость — это в данном случае мы радиостанции, да, которую мы попросили. Вот у нас есть, допустим, напоминание. Вот смотрим, как оно выглядит, окошко напоминания, да, пока ничего здесь нету. И у нас нет никаких напоминаний. Сейчас мы попросим его напомнить. Хей, Джарвис, напомни мне через минуту позвонить своему другу. Ждем. Может, и не поймет. Хорошо, напомню через 1 минуту позвонить другу. О, и у нас появилось... Увага! Реактивний безпілотник у напрямку Татар-Бунари. У нас появилось напоминание другу, а также у нас сработала тревога, которая сообщила нам, ну, вообще, как бы, причину тревоги. Можно зайти, пролистать журнал всех тревог по времени. Пока все в таком формате мелком, ну, будет более понятно. То здесь вот можно прочитать, когда тревога. Ну, самое главное, что у нас вот сейчас, то есть уже он такой не прям тупой. Вот через 14 секунд он должен, по идее, нам сообщить о том, что будет у нас, ну, что будет сообщение. И вот сразу же загорается индикатор, что у нас сейчас работает. Работает один таск сообщения. Вот слушаем. Напоминание. Позвонить своему другу. Ну, в общем, вот так это вот все. Он сработал и обнулился. Так,
теперь здесь что у нас? Радиостанции всего мира. То есть можно, вот в данном случае я попросил украинское радио, Казки, может попросить что-то другое, например. Попросим его. Більше казок від Радіо Культура слухайте у будь-який зручний час. Сделаем чуть погромче, например, тоже. Суспільне казки. Hey, Джарвис, Перевірені включи, пожалуйста, радиостанцию Бразилии. від Радіо Культура. Нужно задать регион, то есть просто, и он выберет там какую-то популярную радиостанцию, в принципе, из интернет-списка. Ну, что- Включаю радіостанцію Антенна 1 Сан-Пауло СП ZD 923 94,7 МГц FM через AC. Не факт, что она работает, эта радиостанция, видишь, в данном случае не работает. Но можно ему попросить переключить на следующую радиостанцию. Потому что, как правило, первую, которую находит, она может и не давать сигнал. Ну вот, допустим, попросим ее. Hey, Джарвис, переключи следующую радиостанцию. И переключение произойдет именно в том поиске, то есть в том регионе, в котором мы уже запросили. То есть сейчас у нас этой радиостанции нету. Следующая радиостанция Радио Флешбэк FM. Вот радио Flashback FM. Сейчас посмотрим, у нас обновится браузер. Вот он обновился. Сюда можно зайти, как бы, да, открыть и посмотреть. То есть эта радиостанция сейчас играет радио Flashback. И мы также ее сейчас, мы ее сохраним. Все, мы ее сохранили. И у нас она тоже есть в списках радиостанций. Где-то она здесь у нас есть, появилась. Радио Flashback. Вот она. То есть она здесь сохранена уже. Ну, тут и много других радиостанций, которые я уже посохранял. То есть они все, как говорится, работают. Так, со Spotify все то же самое. То есть Spotify мы включаем, если я сейчас попрошу включить какой-то конкретный трек с конкретным названием, он включит его через Spotify. Тут тоже у меня есть некоторые треки, которые можно сохранить. Тоже отдельно управляются громкостью. Значит, и... Увага! Реактивний безпілотник у напрямку Татар-Бунари чи Арцис. То есть это вот сейчас опять, пока у нас тревога, он мониторит тревоги и сообщает с определенной периодичностью. Давайте про тревоги. Стоит алгоритм, то есть в зависимости от угрозы. То есть беспилотник — это определенная частота сообщений. Если идут, допустим, баллистика ракеты, это он будет просто трезвонить постоянно, да, там о том, что куда летит, как бы, ну, опять же, если изменилась ситуация, если нет, то не будет ничего говорить. Это же можно и отключить. Здесь у нас есть 3 кнопочки. Есть Full режим, это будет полностью озвучивать и говорить все, что происходит. И Base режим, это будет просто тревога началась, тревога окончилась и краткая информация по ситуации в начале, когда тревога началась, причина ее. Или можно полностью отключить этот режим. Так, что у нас тут еще, значит, такое, такие заморочки. Ну, опять же, он получает данные, которые мы уже, как бы, я показывал, он биткоина, там, курса валют, значит, погода на сегодня, погода на завтра, по региону, который мы, значит, установили. С чем было очень тяжело подключить, заставить его работать по Bluetooth, но, слава богу, получилось. Почти сутки я работал над ним, чтобы он... То есть здесь настройка Bluetooth, здесь указано, что включено, Connect, Disconnect, и какие сохраненные есть уже, как говорится, колонки у меня. То есть я могу от этого отключиться, вот, допустим, у меня JBL, могу на JBL переключиться. То есть это уже тоже как бы функция работает. Так, есть еще, значит, такой технический журнал. То есть журнал, он показывает... Ну, все, что вот происходит сейчас, да, то есть все, что я там его запрашиваю, то есть он показывает в журнале. Вот, например, мы сейчас попробуем еще одну новую функцию. Например, функция поиска ближайших каких-то там, не знаю, там, допустим, ближайшая аптека. Вот мы сейчас его спросим. Hey, Джарвис, ближайшая аптека где находится? До зустрічі! Не понял меня, да. Ну, такое бывает, не все совершенно. Сейчас будет... Вот, кстати, вот двойной щелчок, да, звонок, и он нас уже ждет наш запрос опять. Hey, Джарвис,
Где находится ближайшая аптека? Смотрим. Так, запрос прошел. Где находится ближайшая аптека? И он сейчас будет отвечать. Идут запросы HTTP. Ближайшая аптека «Благо» находится по адресу улица Ильфа и Петрова, 63/1, на машине около 4,5 километров и 8 минут. Телефон +380 48 715 88 28. В общем, Увага! Безпілотник у напрямку Татар-Бунари. да, вот он все мониторит и сообщает. Ну, переключимся на... Можно переключиться на режим Base. Будет переключен режим Base. Это, значит, не будет постоянно семафорить. Можно режим Full. Поэтому, значит, что здесь еще такое есть? Значит, у нас, ну, понятно, Wi-Fi можно поменять, там все, как говорится. Есть еще, значит, например, сам Jarvis, да, вот все, что мы его спрашиваем, он также все фиксирует, ведет журнал, да, вот все наши запросы. То есть все как бы, то есть можно просмотреть в журнале время, когда это было. То есть вот как бы так. Дальше. Что у нас такое еще есть? Значит, настройки, то есть, да, у нас есть подключение, в данном случае он показывает подключение по, получается, Ethernet, то есть это по кабелю, есть подключение по Wi-Fi, да, то есть у него можно подключиться и по IP. Также можно выбрать здесь Wi-Fi соответствующий, ну, все, что как бы, то есть необходимо. Агент Spotify мы это посмотрели, то есть главная страница, ну, в общем, в целом, вот сейчас она выглядит так. В общем, был обычный голосовой, превратился в приложение. Почему я сделал приложение именно серверное? Потому что, например, это у меня в данном случае на ноутбуке открывается. Здесь у меня открывается на планшете, да, там мы там ведем Raspberry Pi Local, подключиться, то есть и мы подключаемся на планшете. Это все система, это система Android. На телефоне у меня Android, допустим, на планшете там моего сына, у него iOS, или на мобильном телефоне, то есть это надо писать отдельное приложение. Чтобы этого не делать, то есть там такая же самая история, то есть просто заходишь в браузер и подключаешься в одной сети к Raspberry и им управляешь, в общем, оттуда. Так, это в данном случае вот, ну, как бы, в принципе, так выглядит. Уже неплохо, уже не как-то, не какая-то там домашняя заготовка. Ну, в целом я доволен, и можно и радиостанции, то есть менять. В данном случае у меня уже их там, сколько, то есть разные. Тут даже я находил радиостанции Нью-Йорка, там, и прикольно там даже слушать речи туда, как говорится, вот, как они обсуждают что-то. Я, правда, не силен в английском языке, но слушаю, то есть тоже... Так, мы сейчас найдем, вот, допустим, радиостанция. Включаю сохраненную радиостанцию WNYC-FM 93.9 Нью-Йорк Public Radio. Ну, в общем, такое своего рода интернет-радио здесь больше получилось. Громкость. Кстати, громкостью можно тоже управлять с помощью голосовых команд. То есть, в принципе, здесь... ну, что сказать... Можно напоследок спросить его, пускай он подтвердит, что он умеет, и, как говорится, я не буду голословен. Hey, Raspberry! Не понимает. Hey, Jarvis! Hey, Jarvis! Так, а я выключил ему микрофон. Секундочку. Включаемся. Hey, Jarvis! Расскажи, что ты умеешь полностью. Ну, послушаем. И даже можно посмотреть журнал, как он ответит. В журнале сейчас он ответит сначала. Обработает все. О, какой текст ответил. Может все не влезть.
потом это он все Я озвучит. умею отвечать на общие вопросы и поддерживать разговор, сообщать погоду, точное время, дату, курсы доллара, евро и криптовалют, создавать разовые и ежедневные напоминания. Могу включать Spotify и интернет-радио, управлять воспроизведением и громкостью, сохранять песни и станции в избранное и сообщать, что играет. Также ищу ближайшие организации с адресом, телефоном, графиком и маршрутом, проверяю воздушную тревогу и управляю оповещениями, безопасно выключаю или перезагружаю Raspberry Pi после отдельного подтверждения, после полного выключения. Ну да, вот так вот. В общем, вот это все, что он умеет уже. И работает вот так, с таким вот приложением. Все очень просто. Jarvis Voice Control. А, кстати, вот что самое интересное, тогда, когда было первое видео, это была 7-я версия, а это у меня уже версия 22.4. В общем, да. Ну, еще мы не дошли до финальной первой версии, это, как говорится, пока промежуточная. Как только будет финальная, можно утвердить ее как удовлетворительную, да, для меня, для моих целей. Может, кому-то еще понравится. Спасибо за внимание.